Здравствуйте, дорогие зрители и подписчики, и в этом видео я вам покажу, как избавиться от скрипа дверных ручек в квартире, немного улучшить и продлить их эксплуатацию. Скрипучих ручек в квартире у меня аж 4 штуки, поэтому будет с чем поработать. Первоочередно нужно демонтировать ручки с двери. Существуют разные вариации дверных ручек и замков, а также их накладок. Сегодня же я покажу на двух типах дверных ручек и замков, совмещенные и раздельные. Данный тип ручки совмещенный с замком. Снизу ручки есть маленький болтик под внутренний шестигранник. Он держит шток, который соединяет обе ручки. Такой же болт есть и на другой ручке с обратной стороны. Его тоже нужно выкрутить. Затем, чтобы снять накладку вместе с ручкой, выкручиваем два шурупа сверху и снизу. То же самое и с внешней стороны. Ручка полностью снята. Шток, который соединяет обе ручки, может остаться в одной из ручек. Это нормально. Шток, соединяющий механизм замка, может остаться в двери. Это тоже нормально. В пазах для штоков имеются люфты. Их позднее мы немного уберем. К сожалению, в механизме замка имеются люфты подшипников или что там внутри находится. И это мы, к сожалению, сегодня убирать не будем, так как я не знаю, как это убрать без разбора полностью замка. Да и в целом видео немножечко не про это. Теперь перейдем к самим ручкам. Обратите внимание, сколько всякого мусора сыпется из ручки. Все это появляется в процессе работы, окислении, ржавении и выработке, то есть стирании металла. Так как шток мы освободили от болтов, его можно с усилием аккуратно вынуть. Пока вы не досмотрели это видео до конца, я вам скажу, что я делаю это только второй раз, поэтому не все на видео может получаться идеально. Данный видеоряд – это мой личный опыт, и многое из этого я могу делать неправильно. Опять же, все делается подручными способами, подручными инструментами из тех, что есть дома, не затрачивая на это лишние ресурсы. Многое из того, что вы увидите, называется в простонародье «подставить костыль». Но это работает как минимум уже в течение 2 лет, после того, как я сделал подобное с одной из дверей в комнатах. Дальше к работе. Нужно от мусора очистить максимально все, от вот этой вот стружки и крошки. Если вы заметили, то скрипы уже стали немного меньше. В идеале вообще разобрать весь механизм и промазать каждую из деталей. Но предупреждаю сразу, снять данную стопорную шайбу, а потом ее же надеть, требует некоторых навыков и умения. А если таковых не имеется, как в данном случае у меня, то требуется терпение, время и немножечко смекалки. В идеале это делать с круглогубцами небольшого размера. Круглогубцы вставляются в отверстия, которые на этой стопорной шайбе раздвигаются, и она с легкостью снимается. Но если аккуратно поработать тонкой отверточкой, то тоже в целом может получиться. Единственное, это займет немного больше времени. Вскрыв весь механизм, мы можем наблюдать, что возвратная пружина лопнула. И в данном случае мне повезло, что во время работы она не соскочила относительно своих 2 половинок и продолжала работать в штатном режиме. Но, как мне показалось, дальше так она работать не сможет. В магазин за новой пружиной я точно не пойду, да и вряд ли отдельно они продаются. В идеале, конечно, купить новую ручку, но вы же не для этого сюда пришли, не так ли? Поэтому сейчас из куска старой пружины мы сформируем новую пружину. Для этого нам понадобятся тонкогубцы, чтобы проникнуть немного внутрь пружины, а также 2 плоскогубцев, чтобы была возможность силой формировать эту пружину. Да, опять-таки это костыль. Пружина не будет работать так туго, как раньше, но она будет работать и выполнять свою функцию. Вторых плоскогубцев у меня не нашлось, поэтому я использовал сантехнический ключ, в простонародье попугай или попка. Вышло нечто вот такое. Укороченная, так сказать, заниженная пружина. Привет автовладельцам. Теперь эту пружину нам нужно установить в ручку. Берем накладку, вставляем в нее пружину и втыкаем в отверстие ручку таким образом, чтобы паз ручки вошел в хвостик этой пружины.
Сверху нужно положить фигурную шайбу, которая имеет упоры с обеих сторон. Вот сейчас вы ее наблюдаете на видео. Вставляем ее правильно в пазы, слегка прижимаем пальцем, а ручкой начинаем затягивать пружину, слегка приспуская большой палец, чтобы шайба начала двигаться, и своим маленьким правым усиком зашла за шток, который находится на накладке. Я очень надеюсь, что я доступно объясняю, да и на видео это довольно доступно должно быть видно. Сверху мы кладем две проставочные шайбы, которые и стояли до этого. Ну, а теперь самый ответственный момент – это поставить вот эту вот стопорную шайбу. У меня получилось это сделать без круглогубцев, только пальцами и маленькой отверточкой. Но скажу честно, что я с этим намучился, и пока нашел положение, в котором она нормально сядет, заняло это минут 10. Вы увидите, что она точно села, когда попадет в пазы. После этого ее желательно сдавить, чтобы она в процессе не соскочила. Это можно сделать как вот такими вот тонкогубцами, так и плоскогубцами. В общем-то, места там хватает, чтобы ухватиться. Сжимаем эту шайбу. Как вы можете заметить, пружина работает и полностью выполняет свою функцию. Механизм полностью зафиксирован и не стремится никуда слететь или убежать. Ну и даже посторонних шумов особо нет и скрипов тоже. Но это еще не все. После такой чистки скрипы могут появиться буквально спустя неделю. Поэтому мы берем и хорошенечко какой-нибудь смазкой, в данном случае у меня литол, но можно использовать, например, старое машинное масло или машинное масло для швейных машинок, которое имеется у вас дома, или же универсальное средство ВД-40. В крайнем случае, если вы какой-нибудь старовер, то можете помазать это салом или смальцем. Я же предпочитаю смазывающее средство литол. Я это делал на прошлой ручке, и вот она у меня уже служит в течение 2 лет. То, что я это делаю сейчас на видео зубочисткой, позднее буду делать это ватной палочкой, это все фигня. Лучше взять пальцем и более насыщенно промазать, без всяких. Литол хорошо отмывается с мылом. Если вы вдруг не собираетесь разбирать полностью механизм, так как пружина у вас может быть целая, вы это чистите, а потом рекомендую прогреть литол хорошенечко обычным феном для волос, чтобы он растаял и хорошо растекся по всему механизму. Греть придется довольно сильно, он не особо хочет таять. После того, как мы все промазали, нужно избавиться от люфтов в ручках. И сейчас я покажу вам некий лайфхак. Многие могут меня за это заплевать и закидать помидорами, но я вам скажу, что это работает. Берем пластиковую бутылку и отрезаем ее. Потом нарезаем несколько продольных полосочек такой ширины, которые влезут в пазы в ручке. В те пазы, в которые вставляется шток, соединяющий две ручки. После чего начинаем эту полоску сминать в гармошечку. Естественно, делаем такую гармошечку, которая полностью поместится в этот паз. Ровненько вставляем гармошечку в эти пазы и проталкиваем ее туда отверткой. Можете не бояться, если запихнете туда слишком мало. Такая пластиковая гармошечка легко сковыривается небольшой отверткой и скручивается более большая для достижения нужного эффекта. Теперь пытаемся установить ручки на свои штатные места, ну и соответственно проверить отсутствие или наличие люфта. Если таковой имеется, значит гармошечка была слишком маленькая. Вытаскиваем предыдущую и вставляем более большую. И так играемся до тех пор, пока люфт не станет удовлетворительным или исчезнет вовсе. После чего, как вы уже увидели на видео, собираем всю конструкцию в обратном порядке. Сам замок стал работать немножечко туже, что я считаю позитивным моментом, так как с внешней стороны его теперь рукой открыть довольно сложно. Ну и последнее — это болты фиксации штока ручек. Теперь же посмотрим на результат работы. Мне кажется, что разница очевидна. Вот, кстати, момент, который достался от предыдущего хозяина. Видимо, проблема тоже была
в лопнувшей пружине. Но он не заморочился, а тупо снял пружину. Теперь ручка вращается на 360 градусов. Единственное, что ее сдерживает, это пружина язычка, ну и, соответственно, вторая пружина ручки, которая находится с обратной стороны. На видео я сейчас демонстрирую так называемую холодную сварку двухкомпонентную. К чему она здесь вообще? У меня она находится дома на постоянной основе, так как в хозяйстве не последний инструмент. И вот отверстия под шурупы разболтались. Шурупы более большого диаметра вставить нет возможности. Запихивать в отверстие зубочистки или спички тоже не хочется. Поэтому я туда просто заталкиваю эту холодную сварку, максимально сколько влазит в отверстие. Нарезаю саморезами слегка, очень слегка резьбу и даю ей засохнуть приблизительно пару часов. Спустя пару часов вкручиваю именно саморезы такого же диаметра, и ручка чувствует себя великолепно. Хочу заметить, что так как пружины там не было, то из-за ее отсутствия появилось место и появился люфт. Его я убрал точно такими же гармошечками, вырезанными из пластиковой бутылки, чтобы шток уперся в обе ручки, ну и соответственно они не люфтили. Перейдем ко второму типу ручек. Как вы видите, она тоже скрипит безбожно. Делаем приблизительно те же манипуляции. Но здесь немного другие крепления. Здесь в ручке находится откручивающаяся накладка, которая прячет наши шурупы. С другой стороны есть такая же. Их нужно демонтировать. Просто открутить против часовой стрелки. Здесь замок отдельно от ручки. На замке тоже с обеих сторон находятся две такие накладки. На ручках с обеих сторон находится по 3 шурупа. Их нужно выкрутить. На замке с обеих сторон тоже по 3 шурупа, и их тоже нужно выкрутить. Как и на предыдущей ручке, в этой есть мусор от ржавчины и выработки. Хочу, забегая наперед, сказать, что с данным типом ручек и замков лучше работать в каких-нибудь тканевых перчатках, потому как резьба, которая находится по кругу, и вам придется непосредственно браться за нее руками, она очень острая и может руки вам изрезать. Но это я понял лишь только потом, как изрезал себе руки. По сути, больше нового ничего показать здесь вам не смогу. Проводим все те же манипуляции по съему стопорной шайбы, уплотнительных шайб и шайбы с пазами. Все точно так же промазываем и ставим на место. Единственный нюанс, что в данной конструкции у шайбы с пазами один усик, который цепляется за шток, находящийся на основании. Да и пружина гораздо жестче, поэтому вам придется запастись самурайским терпением, чтобы все это отладить. А по сути схема точно такая же. На видео с предыдущим замком я не показал, но покажу здесь исключительно ради примера. У меня поскрипывал даже немного внутренний механизм. Залазить туда я не стал, просто попробовал пробрызгать его ВДшкой вот таким вот образом. Видимо, попал в нужное место, и механизм перестал издавать мерзкие звуки. В обратном порядке собираем разобранную и уже промазанную ручку. Разобранные и промазанные замки. Кстати, благодаря ВДшке даже замок стал лучше закрываться. Ну и как видите, скрипы полностью исчезли. На этом у меня все. Кому ролик понравился, ставим лайк. Кому не понравился, ставим дизлайк. Кому помогло, вообще вдвойне ставим лайк. И подписываемся на мой канал. Для его развития это очень важно. Если у вас есть что добавить в комментариях по поводу данного ремонта, милости прошу, давайте делиться опытом. Всем спасибо за просмотр и всего вам доброго.